Вот она, печечка получилась. Вот вид как бы слегка сверху, фронтальный. А вот это в нее столько кирпича помещается. Казалось бы, такая мелюзга, а кирпича море. Но это уже больше не кирпич, а плитка из шамотного кирпича нарезанная. Вот, она вся укладывается внутрь печки. Вот такая дверка. Там еще видны следы, я примерял его, выкладывал. Это сзади отверстие, куда поступает воздух для горения. Он поступает спереди, то есть вот здесь с четкой фиксацией положения такая заслонка. И туда поступает воздух. Это каналы, которые идут вправо-влево и потом поднимаются вверх. И завесой падает по всей ширине проема, отсекая дымогазы от стекла, чтобы меньше дыма садилось на стекло в процессе розжига. Вот. И что получается дальше? То есть еще там не видно. Ага, видно. Вниз идет канал, сзади идет, снизу и сзади идет труба, по которой подается этот воздух в заднюю часть печки. Он здесь поступает в топку вниз для горения, а здесь дальше идет по каналам и поступает внутрь печи по распределительным трубам, которые находятся сверху с отверстиями. По этим распределительным трубам, вон они идут по бокам и выходят. Здесь сверху лежат кирпичи, выполняя свод печи. Пламя ударяется в этот свод, смешивается со вторичным воздухом для горения, и здесь дожигаются вторичные газы вот, с подачей воздуха. Ну вот так вкратце, как воздух идет и участвует в горении. Здесь уплотнительный шнур на дверке, там видны следы, завалы моих досок для работы. В общем, вот так. Такое вот запирающее устройство, довольно мощное. И жаростойкое стекло, термостойкое, в котором отражается моя новая мастерская, незаконченная еще.